На задньому плані у нас знаходиться когенераційна установка. Що це таке? Це газопоршньовий генератор, який може давати електроенергію і забезпечити підприємство теплом. Наша компанія виконала цей проєкт повністю. Були зроблені перенос мереж, фундаменти, будівля, яку ви бачите, газопоршньовий генератор, який до нього був підведений газ. Щоб підключити установку, потрібно було підвести газові мережі. и врезаться в центральный газопровод. Это также делает наша компания. І робимо ми не тільки газопровід, а також повністю все під ключ, Навіть виготовляємо ШГРП, У нас є свої виробничі потужності. Також ця установка підключена до трансформаторної підстанції підприємства, буде працювати в автономному режимі. Коли відключають електроенергію, запускається газопоршневий генератор в автономатичному режимі, іде резервне живлення від цієї установки. Ми знаходимося в ГРП, это газораспределительный пункт. Я стою возле шкафного газораспределительного устройства, изготовленного специалистами ООО «Вольта Энерджи», прямо на месте в ГРП. Мы сейчас видим узел редуцирования газа, который снижает давление входное с 3 кг до 500 миллибар. 500 миллибар — это то давление, которое потребляет газовая рампа когенерационной установки. Значит, максимальный расход по этому шаге РП составляет 99,2 куба. Минимальный расход 52,8 куба в час. Это при нормальных условиях, то есть при 0 градусов и давлении 760 мм тупного столба. Этот узел позволяет пускать газ как напрямую, минуя ревертор давления, так и через ревертор давления. Это фильтр-сепаратор газовый. Перед редуктором он отфильтровывает все примеси, которые потенциально могут попасть в когенерационную установку. Оборудование комбинированное импортное итальянское и отечественное брих. Этот узел позволяет очень плавно регулировать поступление газа в конгенерационную установку, в зависимости от требуемой нагрузки на конгенерационную установку. От минимальной до максимально 350 кВт мощности по электричеству. Мы находимся в теплопункте. Этот теплопункт неотъемлемая часть каждой конгенерационной установки, по причине того, что огромное количество избыточного тепла образовывается в результате работы когенерационной установки. Значит, здесь мы видим два теплообменника первичного и вторичного контуров. Вот один на 45 киловатт, другой на 456 киловатт. Эти теплообменники обеспечивают обмен теплом от теплоносителя, который циркулирует внутри коагуляционной установки, который выходит в этот теплопункт, и уже отсюда идет распределение. Один теплообменник распределяет на тепло на существующую сеть университета, другой теплообменник обеспечивает отопление и ГВС двух общежитий, четвертого и пятого. Таким образом, конверсионная установка в своем максимальном производстве тепла 1,2 мегаватта по, по, теплу будет обеспечивать полностью политехнику, все корпуса и еще дополнительно два общежития, четвертое и пятое. Вот здесь применены насосы итальянской Вентури, теплообменники Данфос, и запорная арматура э, отечественная. Краны бабочки, фильтра, шаровые краны. Здесь еще установлены два мембранных бака по 750 литров, которые э, обеспечивают защиту от гидравлических возможных гидравлических ударов. Также здесь находится подпитывающая емкость, которая при падении давления автоматически будет включаться и подпитывает нашу систему отопления из подпиточного бака. Мы находимся в помещении где установлены баки гидроаккумуляторы 2 по 600 литров также в этом помещении планируется размещение бака аккумулятора на 27 кубов для обеспечения горячего водоснабжения общежития 4 и 5 Значит, трубопроводы которые заходят сюда в помещение от конверсионной установки завязаны через байпасы с трубопроводами которые уходят на теплопункт таким образом мы сможем запустить когенерационную установку и отбирать от нее тепло, даже если у нас не в наличии емкость на 27 кубов. Впоследствии, когда емкость будет смонтирована, байпасные линии будут находиться в закрытом состоянии. Порядка 250 метров погонных трубопроводов изготовлено и смонтировано на опорах по теплопункту и по помещению баков гидроаккумуляторов.